Ну, поменял.
Присвистка, остановку.
Я так и не понял. Сам себе. Ну что ты нарушил систему? Нет, ну свои зоны. Лучше не добрался. Что страшного? Чего я сюда дошла? Чего спорили? Такая ситуация. Перевел за ним, раз, погоди. Сидите. Да не сильно. Из раз. Да, ничего страшного. А если вот за него смотрят. Да, и не забивай гангара. Давай мы распишемся. И тут задерживаем. Да, подпишем. Вообще ничего не будет. Не знаю,